Большое спасибо, Максим Владимирович, за такое напутствие. И я думаю, что действительно все есть для того, чтобы географию Олимпиады расширить. Но сегодня еще у нас остается 2 серьезных тура и, как говорится, победит сильнейший. Прежде чем предоставить слово Венере Аркадьевне, я хочу сказать, что это человек, который является не только представителем министерства, не только начальником высшего профессионального образования Министерства Республики, Министерства образования нашей республики, но человек, который един в мыслях с нами. Это педагог, это человек, который знает, чувствует студентов и преподавателей. И это человек, который неизменно всегда откликается на наши просьбы и на какие-то наши предложения. Зная всю занятость сегодня решение тех вопросов, которые стоят перед образованием, перед отечественным образованием, перед образованием нашей республики, тем не менее, Венера Аркадьевна здесь, и я с большим удовольствием предоставляю ей слово. Такие эмоции. И, конечно же, это действительно событие республиканского значения. Дело в том, что у нас вообще государство поддерживает олимпиадное движение молодежи, школьников. И вот весной традиционно Министерство образования проводит массу всяких мероприятий по выявлению лучшей талантливой части молодежи и студенчества. И школьные олимпиады проходят, вот студенческие олимпиады. Вот среди студентов вузов мы оказываем содействие в проведении 4, вот теперь уже тоже 4-я олимпиада республиканская студенческая. Уже 8 лет проводится республиканская экономическая олимпиада студенческая, юридическая студенческая олимпиада. Им уже по 8 лет, и вот 7-й раз проводится студенческая экологическая олимпиада, которая проводится на базе аграрного университета. И вот теперь 4-я, так скажем, наша детище, теперь это будет, конечно, экологическая олимпиада. И что, кстати сказать, действительно, Министерство образования и науки поддерживает олимпиадное движение. Вы знаете, что целый раздел есть направление деятельности Министерства образования и науки в рамках приоритетного национального проекта образования «Талантливая молодежь». И вот мы ежегодно вносим предложение в этот перечень по приказу Министерства образования, по результатам которой по результатам этих мероприятий выделяется премия для абсолютного победителя этой олимпиады в размере 30 тысяч. Вот уже это у нас 4-й раз это проходит, но там по положению положено, чтобы эти олимпиады республиканские субъекты федерации, они были проводились традиционно больше 3 лет. Вот сегодня раз уже 3-й раз, потом, в принципе, иметь возможность как бы включать. И вот абсолютный победитель республиканских олимпиад награждается специальными дипломами и за подписью Фурсенко, министра образования Российской Федерации, и на карточку им перечисляется 30 тысяч рублей. То есть вот такая вот поддержка есть. Поэтому, в общем-то, конечно, пока эта наша олимпиада не включена в этот перечень, и надеемся, что в дальнейшем мы будем этот вопрос прорабатывать. Но здесь, конечно, есть небольшое, так скажем, условие, что, конечно, там квоты должны быть. Вот на каждый субъект Российской Федерации выделяются квоты на эти мероприятия. Ну, если у нас очень много таких, почти 40 этих мероприятий, по которым награждают, которые включены в этот перечень. Ну, что можно сказать? Конечно же, мы поддержали, министр образования подписал приказ о проведении республиканской олимпиады. Надеемся, что это будет ежегодное такое мероприятие. И, в общем-то, конечно, очень важно, что студенты действительно самые сильные, самые увлеченные, в общем-то, собираются. Это, конечно же, уже, можно сказать, отобранные самих вузов, естественно, самые сильные. И вот
они, конечно, учатся друг у друга, смотрят, как в других вузах идет эта подготовка специалистов. И, в общем-то, конечно, очень многому это учится. И не важно, конечно, очень важно победить, конечно, но самое главное, это, конечно, важно участие. Мы хотим пожелать вам успехов и побед.